лодки поехали уже на старт. До старта остается, наверное, минут 7, 5-7 минут. По готовности будем давать старт. Старт у нас готов. Здравствуйте, Ольга. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, сколько вышневолодских детей сегодня участвует в соревнованиях? Я хочу сказать сначала со слов благодарности Альберту Иванову за то, что дал такую возможность нашим семьям благотворительного фонда «Вместе детям» принять участие в фестивале фестивале лодок «Дракон». У нас участвуют в лодке 10 человек. Лодка 10-местная, 10 человек. А как команда называется? Команда называется «Дружба». Дружба. Здоровско. Сейчас они какое место заняли после первого заплыва? Первый заплыв прошел, и мы заняли уверенное третье место. Занимаем пока. Здорово. Так, скажите, пожалуйста, как дети готовились? Волновались? Мы прошли серьезную подготовку. У нас состоялось 4 тренировки до начала фестиваля. И хочу сказать, что в лодке принимают участие не только дети, но и волонтеры и педагоги фонда. То есть все вместе, всем миром? Все вместе, все вместе. Спасибо вам большое, Ольга. Мы желаем команде победы. Но главное не победа, а участие. Победы, здоровья. Дети очень рады. Да, и чтобы они радовались. Спасибо. Спасибо. Мы барабанщика нашли. Пока вы еще не берите. Здравствуйте, как вас зовут? Олег, Леня. А сколько вам лет? Мне 9, 8. Вот вы сейчас проплыли от команды «Дружбы», да, я так понимаю? Да. Так, какое вы место заняли сейчас? Третье. Как впечатление? Что, понравилось? Нормально. А Главное не победа, главное участие. Главная победа. Расскажите, вы тренировались перед заездами? Да. Парочку. Да там, конечно, профессионалы были. Ну и ладно. Но вам понравилось? Да. Ну это